Поехали обратно, Саня. Ну и он нахуй, блядь. Прикольно, да? Под такие вот ветки, вот видите, вот они раздвигаются этими кенгуринами, меньше по кабине бьет. Ну тут и громко слышно. Ну сейчас вот мы по грязи хороший будет. Давай, запускай. Все, едем. Начались болотца, самое интересное. Что-то Сергей не хочет ехать за нами. Может, сбоку надо снимать, вот отсюда? Все, переключайся на него. Да он что, ни пониженную, ни передок не включил, что ли? Он не включил передний мост. Позвони. Так у меня тут этот. Смотри. Набери его. Но он что-то тыкает. Что звук отключают тогда? А чтоб ему позвонить-то? Алло. Серега, у тебя включен задний мост. Повышенный задний мост. У тебя ни пониженную не включил, ни передок не подключил. По нашим следам буксует. Ну, конечно, он не включил ни передний мост, ни пониженную, когда заехал в эту грязь. Но вот сейчас, надеюсь, передок заработал у него. А не знаю, пониженная или повышенная. Ну вот пошла машина, все, когда все подключили.
Я не вижу, где дрон. За ним. В кусты бы не за... А, вон он висит, ага. Ты так сбоку и лети его, как бы сбоку снимай. Нормально? Так и едь прямо. Я за тобой. Прямо едь, я за тобой. Но все равно хорошо прошел, да, Миша? Без проблем как бы. Ты вон там, наверное, лети сейчас. Знаешь? Угу. Давай сюда. Вот сюда, сюда спускайся и все, конечно. Да, смело сюда езжай. Ну вон чуть дальше проедь, вон там полого и съезжай. Ты нас снимаешь? Че, нашел место? Ну, конечно, как ты там задними колесами грязь подбрасывал, но... Ну, конечно, все сняли. Ну. А чё? Весь мокрый от волнения. Пишут, вообще ничего страшного нет. Где пишут? В комментариях. Ну, потому что на камеру, видишь, это не передается. Он где-то дальше поедет, так что туда лети. Вдоль дороги лети, смотри дерево только. Дальше лети, Миш.
Блин, чмякает под ногами-то. Вроде вышел на ровное. Под ногами болото. Сейчас остановлюсь, приземляйся. Давай перекусим бутербродов. У меня уже в животе сосет. 6 минут осталось. Ну я вот так вот встану, а ты облети спереди нас с ними. Мусор не выбрасываем. Решили перекусить бутербродиками, купленными на заправке. Мы так собирались, нет бы с дома взять нормальную еду. Ой, комаров полно. И в лесу уже осень, да? Смотри-ка, сколько желтого. Березового, он уже желтый. Я не ездил по таким местам никогда в жизни, понимаешь? Серега, вот и надо ездить. Ты вот реально, ты говоришь, поехали, куда они там, где ездят, Боково, да? Ну, по полю бы проехали, по дороге, по земле, ну и все. Вот такого ты нигде не увидишь. А сейчас вот едь прямо вот в лужу вот в эту, вхерачивайся напрямую через нее. Нам надо засадить машину, нам надо вытащить ее лебедкой. То есть контент нам нужен, понимаешь? Поэтому надо застрять, надо вытащить. Надо второй машиной рюхнуться. Пройдет, не пройдет, может тоже застрять, вытащить. То есть, ну, с чего-то ж фильм надо делать. А если мы не застрянем нигде? Ну, скучный фильм получится. И все. Ты что, тоже в обуви такой? Так я же не знал, что мы по такой поедем. Я тебе говорил, что болото. В такой грязь въезжаешь, ты не газуй. Наоборот, запусти газ и плавненько нажимаешь, чтобы он так лез потихоньку. А ты вот эту грязь, газу как дал, у тебя грязь полетела выше вездехода. Ты нафига газуешь-то? Не надо газовать вообще. Оторвешь, порвешь просто что-нибудь. Спокойно. Грязь плюхнулся, а вообще отпусти газ, остановись. А потом плавно нажимай, и он у тебя чих, так, шлеп, пойдет, все. Прошел, выехал, спокойно дальше поехал. Не надо газовать вообще. Успел снять? Ну, выезд снял. Знаешь? Угу. Че? Где направо? Я не вижу. Прямо? А? Не, прямо вот так едь. Ну, вот так. Где он направо увидит? Какой поворот? Тут что-то у нас пилота стесняется дальше ехать. Застрял. А что он вперед-то не едет? И блокировку надо включить. У него одно заднее, одно переднее крутится. Где он направо увидит? Какой поворот? Да нет, вперед ему надо. Зачем он назад буксует? Что, подъедем поближе? Чё? А чё ты блокировку не включишь? У тебя одно заднее, одно переднее крутится, и все. Какие тут наклоны-то? Блокировку надо включить, и вперед тебе надо шагать. Да ну куда ты перевернешься? Ну, сейчас грязь у нас закидает. Вот это, да. Зря я к нему близко подъехал.
Руль вправо выкручивай. И вправо вот так, и едь вперед. Что боится, куда его положит? Что? Звук пишется, интересно, да? Вот так вот, без пробуксовки, плавненько. Ну зачем? А сейчас влево руля надо. Зачем он буксует, а? Вот это зачем он делает? Не едет машина, не надо буксовать. Лебедку надо разматывать, наверное. Лебедку надо, все. Ты выйди просто, снимай нас, а мы лебедку будем цеплять. Ох ты, блин, тут под ногами все живое. Твою или мою? Твою за дерево, тебя ж вперед надо. А я тебя куда вытащу-то? Вон за то дальнюю березу надо цеплять. Ты видишь, Серег, в чем ошибка? Ты одной стороной в колею поставил ее, а второй пошел по сухому. Тебе надо было ровно в болото вставать, чтобы все колеса в болоте шли. Да нет, вот самое тяжелое место. Вон там. Сейчас вылезем с этого леска и по полю пошли. Ну ты перешагни на лебедку туда. Ну тебе надо вытянуть и кинуть ее мне. Повернуть вон тот рычажок, вытянуть и подать мне этот крюк. Жалко, нет у нас скорости защиты. Все, включай первую и потихоньку руля сюда на меня и шагай. А ты что не помогаешь-то? Серега! Колесами-то помогай! У тебя нейтралка! Что-то мне не нравится, как дерево трещит. Блять, под воду ушел. Все, стой. Включил видео? Так, мы ради эксперимента проедем то же самое место точно так же, как проезжал пилот.
походу и мы лебедку будем разматывать. А? Так я и так сел. Че, разматываем лебедку? Вылези, размотай мне лебедку, я вылезти не могу. Сбоку вылазь, куда ты? Сбоку вылазь, куда ты вылазишь-то? Я-то тоже застрял. Ты застрял. Конечно. Мою лебедку разматываем, меня вытаскивай. Так я тоже не встаю. Ну давай меня сначала вытащим. Нифига ты. Поехали обратно, Саня. Ну и нахуй, блядь. Ты не разуйся, смотри, а то там оставишь ботинок. Ну вон этот квадрат-то, за квадрат цепляй. На подножку встань. Натяни трос. Трос руками натяни. Можете вот так потихоньку пройти вот сюда, вот здесь зависнуть между машин. Сможешь, нет? Трос отцепляй. Нифига. Да все, бросай его. Где? Вот, мы вот здесь застряли, там дорога справа. Вон там по полю? Но Так вот. Он, наверное, про нее и говорил, Сергей, куда, направо или налево? вот мы застряли, здесь прямо есть дорога. А.
когда здесь воды было включено. Да. Сергей Николаевич у нас, когда цеплял лебедку, провалился в болоте по самые помидоры. Вот сейчас отмывается. Но проще надо было снять штаны, пополоскать и отжать их, да? Надо ему сказать об этом. Ну ничего себе. Чуть в дрон не въехал. Почему? До того берега доплыть. Нет, ты просто вперед-назад поезди, не разворачиваясь. И все. Ты кого? У тебя задний мост даже в воду не погружается. Ты едь до берега до того, чтобы задний мост-то погрузился. У тебя вон все подножки в грязи, все в грязи. Че боюсь, прямо едь и все туда. Это, ну маленько смылось, но грязи еще куча. Вот здесь поглубже бери левей просто. Чтоб смылось, все подножка не достает до воды.
Дальше, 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 дальше. Сюда руля. Сюда руля и дальше. Покажи, Сергей, покуда ты провалился. Вот, поедете. Здравствуйте. В болоте, да? Не, если бы ты не провалился, мы бы поехали дальше, да? Ну, беда блин. была не только со мной, А с чем еще бы, да? но и с ветром, с Александром Николаевичем тоже Нет, приключилось. я не провалился никуда. Я сухой. Вот смотрите, подкрылки, насколько хорошо работают вот такой ширины. Вот, видите, они как раз по машину. Вот машина абсолютно чистая. Ехали по одной дороге одинаково. А вот подкрылки маленькие, колеса выступают маленько. Вот чуть-чуть выступают, и все, и вот закидало всю машину. Вот она вся грязная. Не, ну на 1300 нормально было бы. В колесах? Ну да, колеса большие, широкие. Может, надо было просто шире ПНД делать, чтобы не закидывало так грязью. А то он какой весь. Слушай, на камуфляже и грязь не видно на камеру. Камуфляжный да камуфляжный. Ну вот и подошел к концу наш испытательный день. Реально весь день ушел на съемки, на вот этот пробег. Специально выбрали такую дорогу. Ну там никто не может проехать, там все лето никто не ездит по этой дороге. Потому что ну, там торфяное болото, у которого нет дна. Машина вязнет, проваливается, на пузо садится, а колеса не всплывают, потому что воды сильно нету, всплыть не может машина. Ну, тяжелый там участок, поэтому целью не было пройти его дальше. Цель была, так сказать, для контента засадить машины, вытащить, проверить, как лебедки справляются. И мы это смогли. Мы смогли, засадили, и пилота засадили, и ветра засадили. Кстати, я только потом вспомнил, что на ветре установлены блокировки. Я без блокировок буксовал. Я привык просто, что у меня никогда не было блокировок. И на пилоте позабыли. На пилоте тоже заднюю не включали блокировку, одно колесо крутилось. Ну, в общем, прошли без поломок. По километражу немного, но дорогу сами видели, дорога сложная. 20 километров накатали, но нагрузку получила машина, дефектов никаких не выявилось. Сейчас покатались маленько по броду, отмыли маломальски грязь. Все, в понедельник будем отмывать машины, проверять все и отправлять, отдавать клиентам. Что еще сказать? Все, покатушка закончена. Ждите наших видео, скоро будут. В следующую неделю мы едем на рыбалку, там будет большой фильм о рыбалке. Следом будет на пневморессорной подвеске вездеход с центральной подкачкой колес, так же само. То есть скоро у нас будет готова трехоска. Я вот вышел с отпуска, да, и сейчас плотно занимаемся трехосным ветром. Скоро будет трехоска. В общем, будет много интересных видео. Подписывайтесь, кто не подписан, ставьте лайки. Спасибо, что смотрели. Всем пока.